А перед началом этого видео важная инфа. Вы столько зрителей смотрят мой канал без подписки, так что подписывайтесь на канал. Как можно было так упороться? Как ж так получилось, а? Хватит трясти. Сейчас блевану. До свидания. Маленький извращенец. Сначала, да, научись говорить. Шимпанзе. Генеративное хуйло. Ты чё? Шляпа усатая. Обижали. Ням-ням-нямка, вкусно. Амогус. О, как же запущено. Кто мечтает быть пилотом, очень смелый, видно тот. Как рулить? Да иди ты сюда! Геликоптер! Интересно. Ну и что это за хуйня? Вот типичный пример малолетнего дебила. Блядь. Блять, что за тяги, такие бархатные тяги, ребята. Фу. Ты чё, колдун? Нет, нечем сраку подтереть. Это печально. Надо подкачаться. Лягушка. Шишеловка. Вот это страхолюдина. Пукан порву. Чё за холодно? Буль-буль. Мне что-то подсказывает, что нас наебали. Ух, какой я злой! Надо поле притоптать. Чего? Драген, шпокен. Ёбаный в рот. Пулемет с кармана достал. Ну чё, погнали? Беги, сука! Хули ты орёшь, полудурок? Меня зовут Саша. Кто ты по жизни? Говно собачье. Ахалай-махалай. Камень, ножницы, бумага. Ты охуела, гнида! Вы чего за цирк здесь устроили? Ты чё, больной что ли? И алкаш, и наркоман. Всем привет, ребята! Я внебрачный сын тайской шлюхи. Я уничтожу вашу планету. Кушайте, не обляпайтесь. Смайл фейс. Пожалуй, хватит на сегодня интернета.